была самая короткая ночь в году. Люди мирно спали. И вдруг война. 22 июня 41 года на нашу родину напали фашисты. Словно воры, словно разбойники. Началась Великая Отечественная война. Тот самый длинный день в году с его безоблачной погодой нам выдал общую беду на все 4 года. Она такой вдавила след, и столько на земь подавила, что 20 лет и 30 лет живым не верится, что живы. Перед боем тихие, теплые вечера и покрыт тревожною сон тишиной. У вчерашних мальчиков гимнастерки новые и письмо от мамы с собой. Здесь всю ночь горела звезда одинокая, и туман прозрачный лежит у реки. Здесь березы белые, травы высокие, враг не должен дальше пройти. Закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом месте с тобою мечтали мы за 4 дня до войны. Закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом месте с тобою мечтали мы за 4 дня до войны. Советские люди делали все, чтобы остановить фашистов. Даже в самые тяжелые дни они верили: враг будет разбит, победа будет за нами. На защиту Родины стали и жители нашего района. Мой прадед Федор Нестеров Афанасьевич имеет юбилейные награды и медали за боевые заслуги. Молотов Василий Геннадьевич воевал в составе Белорусского фронта. Мой прадед Жудаев Петр Васильевич участвовал в финской войне, после чего был взят на Ленинградский фронт. Мой прадед Заборский Федот Емельянович, сержант, награжден орденом Великой Отечественной войны. Мой прадед Емельянов Сергей Александрович воевал в Прибалтике. Уходили мальчики, на плечах шалели, уходили мальчики, громко песни пели. Отступали мальчики пыльными степями, умирали мальчики, где не знали сами. Повидали мальчики, храбрые солдаты, Волгу в 41-м, Шпрее в 45-м. Показали мальчики за 4 года, кто такие мальчики нашего народа.